12 июня 2024 года историк Артем Драбкин опубликовал вторую часть интервью с бывшим заключенным Даниилом Туленковым. Тот сумел выжить в штурмовой роте, получил президентское помилование, вернулся домой, написал книгу и даже приобрел известность. В ходе интервью зашла речь о чудовищном военном преступлении, которое совершил командир Туленкова. Оба собеседника понимали, о чем идет речь. Но под камерой выбрали такие выражения, чтобы зритель ничего не понял. Я так понимаю, что у вас там зачудил ваш командир роты? Не в рысе. Не в рысе, а вот это вот. А вот в той, Штурм Z. давайте назовем ее такой, условно назовем ее маршевой ротой, то есть та, с которой мы с учебной части приняли. Командир там зачудил очень страшным образом зачудил. И зачудил до такой степени, что в итоге, насколько я знаю, получил пожизненный срок за свои чудачества и уехал. И уже, видимо, все с концом. Я очень так надеюсь, потому что то, что они там творили, это, в принципе, другого исхода здесь и быть не могло. Прошло более 2 лет, прежде чем Туленков решил пояснить, что же такое совершил командир штурмовой роты. Он рассказал это в своем небольшом телеграм-канале, и его пост тут же разлетелся по соцсетям. Так стали известны позывной преступника Лекс и его имя Алексей. Однако перед тем, как перейдем к обсуждению конкретного поста, есть смысл поговорить о контексте, о порядках и нравах в современной российской армии в целом. Прямо сейчас 11-дневный арест отбывает бывший участник войны Александр Лунин, автор 2 нашумевших обращений к Путину, одно из которых посмотрели уже более 19 миллионов человек. Обратим внимание, что именно и в каких выражениях он говорил, пока был на свободе. В данный момент десятки, сотни, тысячи наших солдат сидят в зинданах, наказанные своими командирами. Сидят, гниют, подвергаются пыткам и насилию со стороны так называемых гестапо за то, что они отказались выполнять тупые самоубийственные приказы, за то, что они отказались отдавать свои финансовые средства, и в конечном итоге их обнуляют, делают без вести пропавшими. Зиндан – это яма для содержания узников. Гестапо – название тайной полиции в нацистской Германии, которая из-за совершенных зверств стала нарицательным. Лунин не сорвал каких-то там покровов, не обнародовал секретную информацию. О вымогательстве денег, издевательствах, в том числе и сексуализированных, об изощренных пытках и бессудных казнях, так называемых обнулениях. Обо всем этом знает каждый, хоть сколько-нибудь интересующийся ходом нынешней войны. В исключительных случаях такие факты даже доходят до зарегистрированных в России медиа. Например, год назад об одной экзекуции решилась написать Лента.ру. Телеканал НТВ, несмотря на военную цензуру, рассказал о сотруднике военной полиции, который калашматил дубинкой и бил электрошокером раненых солдат. Ну чё, бля? Снимай штаны нахуй! Куртку сними, нахуй! Снимай, раздевайся, сука! Давай! Сейчас я вас всех ебать буду! Снимай штаны, сука! Чё, блядь, сука? Штурмовики ебаные, блядь! Я сам, сука, штурмовик, блядь! Отдельно штурмовая рота, блядь! Дай нахуй! Мы рамы ебаные, блядь! На сайте малафеевского телеканала «Царьград» вышла целая серия статей про 55-ю мотострелковую бригаду, где и у здоровых, и у раненых выбивали деньги, помещали их в импровизированную тюрьму и казнили. Однако подобные материалы редко встречаются в зарегистрированных в России медиа. И на каждую такую публикацию приходятся бесчисленные видеозаписи пыток и расправ, которые гуляют по телеграмму. В большинстве случаев такие видео на Ютубе не то что не покажешь, а даже на словах нельзя изложить то, что на этих записях происходит. Временами такие видео вызывают шок и возмущение в Z-телеграме.
Один из роликов с жуткими телесными наказаниями недавно опубликовал бывший идеолог «Русской весны» Лев Вершинин. Он свалял дурака и сделал вид, будто не понял, с какой страны снята экзекуция. Будто не узнал российскую пиксельную униформу и красную изоленту, которую в российской армии используют для опознания своих в бою. Однако в конце Вершинин написал: насколько же веков назад рухнуло бывшее советское общество, чтобы всего за поколение так одичать? Про все подобные ролики важно сказать следующее. Избивают, насилуют, пытают электричеством, закапывают живьем, обливают ледяной водой, зимой и совершают другие ужасные вещи свои со своими же. Речь именно о том, как военнослужащие российской армии поступают друг с другом, с теми, у кого такие же погоны, такие же нашивки и шевроны. Логичный вопрос. Если российская армия подобным образом поступает с российскими гражданами, то каким будет ее отношение к жителям другой страны? Если допустимо так обращаться со своими, то что же позволено делать с чужими? Частично ответ на этот вопрос дает методичка от Минобороны, которая была напечатана еще в 2022 году для военнослужащих в зоне СВО. Мы тогда делали о ней ролик. Один из главных мотивов специальной операции – отомстить за жизни и страдания русских людей, наказать насильников и убийц за совершенные преступления. Даже если это приводит к страданию мирных людей, это не является для них наказанием без вины, ибо они все эти годы либо солидаризировались с украинскими преступниками, либо молчали, делая вид, что их все устраивает. Нет смысла взывать к христианской этике. Данная методичка описывает украинских граждан как испорченных людей, зараженных болезнью украинства. В брошюре использовано понятие «деукраинизация». В соответствующем параграфе написано следующее. История постсоветского периода показала, что ослабление или потеря контроля над украинством приводит к самым чудовищным проявлениям, усмирять которые приходится большими жертвами. К этому усмирению украинцев через жертвы постоянно призывает и путинское телевидение. Только тех цитат Соловьева и его коллег, которые мы уже показали на этом канале, хватило бы на несколько международных трибуналов. Телеведущим не уступают и гости эфиров. Среди них есть действующие депутаты Госдумы, будь то Алексей Журавлев с его призывом убить 2 миллиона украинцев как неизлечимых, или, например, ЛДПровец Андрей Луговой. Публика украинская, у них вообще в голове биполярка появляется. Ну, им надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти 800 тысяч человек, которые там остались, сели в машины, пешком, с тюками, на повозках и на запад. Почти у каждого такого спикера есть собственный телеграм-канал, где он может людоедствовать сколько влезет. Это такая огромная чашка Петри, где в питательной среде произрастают человеконенавистнические и нацистские идеи. А реализуются они на территории Украины. Реалии таковы, что издевательства над своими российские командиры считают приемлемыми, а издевательства над чужими не просто чем-то допустимым, но делом государственной важности. К чему призывает власть и весь ее агитпроп. Теперь же обратимся к тексту от Даниила Туленкова. Сейчас будет большая и совершенно жуткая цитата. Мы ее приведем с минимальными сокращениями. Лекс, первый мой ротный командир, был носителем специфической фашистской ницшанской идеологии. Он четко делил людей на биомусор и полноценных. Но в основе его градации не лежали ни расовые, ни религиозные критерии. Он был социальным расистом, любил людей образованных, презирал невежественных и глупых. Был при всем том набожен, цитировал Евангелие. В марте 2024 года, уже в Москве, третий мой ротный лис показывал мне ролик, который подручные Лекса записывали в Бердянске. Они вломились в какой-то частный дом и пытались семью местных жителей. Далее идет натуралистическое описание издевательств над супружеской парой. А их детей военные во главе с Лексом заставляли на все это смотреть. Мы это не можем дать здесь цитаты, потому что законы просто запрещают, которым YouTube подчиняется. Но эта цитата много где разошлась, и если вы захотите, вы сможете ее прочитать, хотя я не советую. Когда Лекса приняли, всякое видавшие чекисты тыкали его носом в изъятый телефон и спрашивали: «Ты нахуя творил такую дичь, больной ублюдок?» Лекс, до того юлящий и извивающийся как уж на сковородке, неожиданно собрался, голос его заскрежетал металлом. Я вытравливал из этих детей хохлов, делал их русскими людьми.
Идея, будто путем неограниченной жестокости и насилия украинцев следует перековывать в русских, придумана не командиром штурмовой роты с позывным «Лекс». Она давно и последовательно транслируется как российскими СМИ, так и официальными лицами. Совсем недавно мы цитировали в одном из выпусков Сергея Веселовского, частого гостя на Соловьев Лайв, и он говорил буквально то же самое. Они не люди. Они, перестав быть русскими, перестали быть людьми. Но она украинка, потому что она вырусь. Она перестала быть русской и перестала быть человеком. И таких там, к сожалению, огромное количество. Чтобы их превратить обратно в людей, их надо уже не воспитывать. Их надо дрессировать. Примерно ту же идею толкают постоянные ведущие Соловьевского канала Армен Гаспарян, Сергей Мардан и другие. Такого же мнения придерживается и депутат Государственной Думы от «Единой России», он же профессор финансового университета при правительстве РФ Олег Матвейчев. Он в своих интервью рассуждает, что украинцы, дескать, ущербная нация. Превратить же их в людей можно, по его словам, с помощью жесткой дрессировки. Только под пристальным присмотром российских властей, говорит Матвейчев, украинцы способны на человеческое поведение. Еще в апреле 2022 года политтехнолог Тимофей Сергейцев опубликовал программную статью «Что Россия должна сделать с Украиной», которую с тех пор прочитали почти 1 700 000 человек. В ней говорилось о насущной необходимости деукраинизировать Украину и отменить само название этой страны. Украинцам же автор отказывал в праве на свободу существования как отдельной гражданской нации. Бандеровская верхушка должна быть ликвидирована. Ее перевоспитание невозможно. Социальное болото, активно и пассивно ее поддержавшее действием и бездействием, должно пережить тяготы войны и усвоить пережитый опыт как исторический урок и искупление своей вины. Тогда, в 22-м, мы иронизировали на тему того, кто вообще такой этот Сергейцев и зачем обращать на него внимание. Но положения той статьи затем были растиражированы и в речах пропагандистов, и в выступлениях депутатов, и в методичках для российских военнослужащих, 3 из которых мы разбирали на этом канале. Военный преступник с позывным «Лекс» не сам придумал, что из захваченных детей нужно, мол, жестоким насилием вытравливать украинцев. Он воспринял обращенные к нему призывы и реализовал их. Вначале мы упомянули Артема Драбкина, который в 24 году брал интервью у Туленкова. Сам Драбкин часть своих книг написал в соавторстве с самым медийным и известным из ныне живущих в России специалистов по Великой Отечественной войне Алексеем Исаевым. Исаев этот сейчас продвигает чисто нацистские концепции. Украинцев называет стадом скотов и призывает забить Украину до смерти. В его постах и ответах на комментарии читателей нередко фигурирует термин «страна-говно». Соавтор Исаева Артем Драбкин пишет примерно то же самое и использует лишь немногим более конвенциональные выражения. Его сознание никак не перевернули военные преступления, совершенные Лексом, о которых Драбкин узнал задолго до того, как Туленков рассказал о них массовому читателю. А как сам Туленков себя успокаивает? Он говорит, что озверевшего командира все же осудил и посадил российский суд. А значит, по его мнению, не все потеряно. Ну, как я и отмечал ранее, то, что это все творилось, это, конечно, ужасно, но то, что все-таки органы правопорядка на сей счет бдят, и это все было пресечено очень жестко, и то, что никто там не стал ничего не покрывать, не чикаться, быстро следствие, суд, и отправился человек догнивать остатки своих дней. Это, конечно, уравновешивает в какой-то степени вот эти вот печальные инциденты. В свежем посте Туленков рассказывает, что круг замкнулся. Изуверским пыткам подвергли самого преступника, Лекса. Сделали это с ним свои же. То место, куда поместили Лекса, Туленков иронично называет аббревиатурой УГПУ. Это организация, которая предшествовала НКВД. А еще мне рассказывали, что в застенках ОГПУ Лекс под самый конец поплыл. Он рыдал сутками, содрогаясь в конвульсиях, выл как волк в зимней степи. Его посадили на бутылку и ебашили электричеством. Он сломался. Я хотел вставить эту главу еще в Шторм Z, у вас нет других нас. Она у меня даже забита была в черновики, но не решился.
ограничился лишь общими фразами о бесчинствах, какие творил наш первый ротный. Но это все было, и это тоже все наш русский мир, который мы притащили туда, где нас никто не ждал. Справедливости ради, конечно же, закончу тем, что и пресекли бесчинство Лекса не народные мстители, а органы госбезопасности РФ, и отправил его на пожизненное заключение за организацию преступного сообщества, изнасилование, убийство, грабежи, торговлю оружием и нападение на военнослужащих российский суд. В следующем посте Туленков пояснил, что Лекса арестовывали не за издевательство над мирными жителями, а совсем по другому поводу, когда он перешел совершенно иную красную линию. Лекс погорел на торговле оружием. Это и стало триггерной точкой для госбезопасности. На торговле оружием и нападением на ахматовцев. Его подручные, одуревшие от крови и безнаказанности, захватили в плен чеченца, притащили в свое логово, били и издевались. Каким-то чудом парень сумел сбежать. Я видел на ютубе ролик с его рассказом о пытках и издевательствах. Сейчас мне его уже не найти, наверное, но да ладно. Дело не в этом. Дело именно в том, что послужило концом Лекса. Не вот эти вот глумления над несчастными людьми из Бердянска. До них не было никому никакого дела. Лекс нарушил правила системы, оскалив клыки на запретное. Бердянск редко упоминается в наших выпусках. Этот город российская армия захватила целым, почти без разрушений. Но оккупация есть оккупация, и люди, пришедшие сюда с оружием, много чего творят. Ведут себя именно как оккупанты. Местные жители записывают обращения о том, как их грабят, отнимают землю, сельхозтехнику и урожай. Российский военнослужащий Алексей Земцов, автор телеграм-канала «Воевода вещает», не так давно открыто похвастался, как сдал ВКР, военной контрразведке, и отправил на подвал местную девушку только за то, что она заговорила по-украински. Я себе купил Мерседес 140 на украинских номерах, сейчас помню, первые это самое. Вот. На заправку заезжали перед городом, перед Бердянском. Доброго вечера, прикладайте вашу картку. Я говорю, а что ты со мной на украинском разговариваешь? А девка стоит. Я говорю, что ты со мной на украинском разговариваешь? Молчит. Я говорю, еще раз, что ты со мной на украинском? Я так хочу. Ну, хочешь, ладно. Все, до ближайшего блокпоста отправил до ВКР. Подвал, поехали отдыхать. Поехали отдыхать на подвале. Грабежи, насилие и убийства – это естественные спутники любой войны. Развязывая войну, нельзя не понимать, что все это будет происходить. Массово и почти всегда безнаказанно. У воюющих одна логика – война все спишет. Путин не вчера родился и понимал, что делает, какие врата ада он открывает. И пошел с войной на крупнейшего европейского соседа России. Еще и наводнив армию уголовниками с тяжкими и особо тяжкими статьями. Даже если эта война закончится завтра, ее последствия останутся на поколение. А завтра она не закончится, если только случайно оторвавшийся тромб не избавит нас от человека, который ее затеял. В исключительных случаях российские военные преступники все же оказываются в российском же суде за деяния в отношении гражданских. В 24-м пожизненное получили 2 контрактников, которые расстреляли семью с детьми в Волновахе. Убили они аж 9 человек. Однако, чаще маньяки и садисты оказываются в фаворе. По сей день никто не преследует Мельчакова, а даже допускают до уроков мужества в его родном Петербурге. А бывший сподвижник Мельчакова, Евгений Рассказов, был приглашен на заседание рабочей группы Комитета Госдумы по защите семьи. Ранее в одном из стримов он сообщил, как изнасиловал и забил насмерть военнослужащую ВСУ. Широко разошлась и такая его цитата. Когда человек на войну уже едет, это же половое влечение, понимаешь? Это как поебаться хотеть. То есть вот сидит человек, говорит, хочу воевать. Это же вот примерно как бабу хотеть. Только не уходи в женское начало, там вот это все. Не, женское начало это хуйня, но это же вот реализация вот этого вот, значит, типа вот ты, когда ты убиваешь, собственно, ну, допустим, поросенка, вот, ну, все понимают, кого я называю поросенком, ты ж как бы думаешь, ты вот смакуешь то, что у него там жена вдовой осталась, ты вот смакуешь, что, как они там рыдают всей семьей, вот, что, значит, он там придет домой в гробу и все такое, и, ну, вот, эрекция же появляется, ну, появляется же, ну, чуть-чуть, ну, я вот об этом пытаюсь как бы сказать. Эти слова Рассказов произнес в 22 году, находясь в отпуске. И именно такого человека Госдума захотела увидеть на заседании по вопросам семьи.
И с каждым новым днем войны таких рассказов и лексов становится только больше. Тем, кто находится у себя дома, в обычном российском городе или селе, почти невозможно представить, что именно происходит на линии фронта, где нет никаких законов и тормозов, насилие является ежесекундной нормой, человеческая жизнь не стоит ничего, а зверские возгласы пропагандистов не просто засоряют эфир, но конвертируются в реальные военные преступления. На войне люди, которые могли бы всю жизнь прожить по правилам и ни разу не проявить криминальных наклонностей, начинают их проявлять по полной. И творят страшные вещи. Потому что нет никакой нормы, и наружу лезет самое худшее, что есть в человеке. Особенно если чиновники и пропагандисты активно к этому подстрекают, а наказания за военные преступления применяются исключительно редко. Гораздо чаще жестокость только поощряется. Представить подобное очень сложно, но война идет не на другой планете, она рядом. И рано или поздно вместе с участниками всех этих событий война придет в каждый российский город. Предотвратить это уже невозможно никак. Реально лишь минимизировать последствия, остановить эту войну и таким образом предотвратить новые зверства. Пока же война идет, очень важно ни под каким видом не оказаться в российской армии, не стать ни жертвой, ни палачом. До завтра.